Всем привет! Меня зовут Даша, и в этом видео я вам расскажу о моей поездке. Это видео необычного формата. Дело в том, что там вам будут показывать фотографии, а я вам буду рассказывать о том, что тут происходит, и много других забавных историй. Почему видео такого формата, а не обыкновенное видео? Это потому что я снимала влог, и во время именно поездки, который занимал 6 часов, но этого не важно вообще, у меня было мало памяти, и я решила очистить кэш. Я очистила кэш, у меня удалились все фрагменты данного влога, и не только, из галереи. Поэтому, когда я ехала и думала, как мне выкрутиться вообще, потому что я хотела сделать об этом влог, я поняла, что это единственный вариант. Я вырвала листочек, на котором еще буду писать сценарий, по которому буду говорить, собственно, вставлять звук и приятного просмотра. Там, наверное, сейчас будет дисклеймер, если мне вообще хватит терпения. Начну с того, что меня зовут Даша, и вы на канале Человек без мозгов. На новогодние-рождественские каникулы мы были в селе Богородское, в городе Сергиев Посад и в Москве, но все по порядку. Вот моя фотка, где мы едем в Сергиев Посад. Не совсем, слушайте. Мы планировали, что мы поедем в Сергиев Посад, город. Денек погуляем, переночуем в гостинице, а на следующий день поедем в Москву. Еще на один день, но папа лоханулся. И каким-то образом вместо гостиницы в Сергиев Посаде он занял гостиницу в прекрасном поселке Богородское. Не скажу, что было плохо, и фоток оттуда нету. На следующий день мы поехали в Сергиев Посад. Посмотреть церковь, поставить свечи, впрочем, ничего особенного. Потом мы поели в Маке и отправились в Москву. Оттуда фоток с завалом. Приехали и сразу пошли кушать. Потом мы отправились на Красную площадь. Там народу, так, много. Кстати, жаловаться мне нечего, так как в Москве живет 12 миллионов 617 тысяч 882 человека, а в нашей Липецкой области всего 1 миллион 144 тысячи 35 человек. Факты от Чайки. Потом, когда мы приехали в Москву, мы очень много гуляли. С 8 до 11. Посчитайте, получается 12 часов мы гуляли. До сих пор, когда я записываю это видео, у меня ноги болят. Ну, собственно, когда мы гуляли, мы сделали очень много фотографий. Смотрите. Фоточки по дороге домой. Я дома пишу сценарий к этому видео. Забыла рассказать, что когда мы гуляли по ВДНХ в парке, я упала в лужу. Да, она там была одна, можете не спрашивать. Да, чисто информация, чисто для подписчиков. Дело в том, что почему я не выложила видео, которое должна была выложить. Я обещала типа новогоднего влога. Я его не выложила по одной причине. По такой же причине, которая была в начале данного видео. Это видео у меня было сохранено в галерее очень давно. Я его смонтировала и никак не могла выложить. То не было интернета, то просто забывала. И вот когда я подумала о том, что мне теперь с видео делать, я вспомнила про новогоднее видео. Да, и на одно видео меньше. Я вот три раза монтировала. Один раз не сохранил, второй раз не доделал и не сохранил. Третий раз смонтировала, но не выложила. Больше не буду так, как это сказать, лохаться. Больше никогда, короче, так не лоханусь. Лайк, подписка, соцсети в описании и
Спасибо за просмотр.